Мы занимаемся в основном досугом пожилых людей. В наших ближайших планах, во-первых, продолжать ежедневную помощь с лекарствами и насущными нуждами. Этого мы тоже не чураемся. Мы восприняли с огромным воодушевлением предложение участвовать в программе с Робом и потому что нам нужна помощь города. Без помощи города нам тяжело. Нам нужны площадки. Они нам не нужны в собственность, они нам нужны как разрешение организовать на них досуг. Например, построить кинотеатр под открытым небом, где все пенсионеры по предъявлению пенсионного удостоверения смогут бесплатно смотреть кино. В чем для нас особая ценность проекта Заробома Мы считаем, что чем больше людей вовлечено в благотворительность, тем лучше. Конечно же, мы могли бы эти площади оплатить, но тогда кто-то из стариков не покружился бы в танцы, не получил подарок или необходимое лекарство. А эти площади у города есть, и город, кстати, с удовольствием нам их дает, за что ему, опять же, нижайший поклон. Плюс стоит здание уже 15 лет, стоит здание в гидропарке, недостроенное. Я думаю, что мы с радостью возьмемся его достроить и не беря его на баланс, чтобы не говорили что-то там о собственности, так отдать его пенсионерам, сделать клуб пенсионеров.